Поехали слушать трек. А прежде чем мы начнем, конечно же, у нас есть Boosty, у нас есть тележка, на которую нужно зайти, обязательно подписаться, да, чтобы оставаться в курсе всех приколов. И, конечно же, Яндекс.Музыка с нашими плейлистами. Заходим, добавляем себе, да, слушаем разное наше музло, наши подборочки. Так, вот тречок. All Black 52 и Kizaru. 52 and Hunted. Ага, да, сразу типа объединение, окей. Produced by Anatoly 52 и Spancy Beats. Угу. Два продюсера, два исполнителя, две движухи в названии. Все по два. 52, да. Что артисты говорили об этом треке? Вам осталась неделя безнаказанными ходить. Поцелуй, привидение, 52 MX. Окей. Все. Клипа нет, больше ничего не написано, поэтому погнали слушать. Let's go. Что нам предлагают эти парни? Ну чё, готов? 52 и хаунд, 52 и хаунд. Винстрик, я иду без поражений. Чемпион. Не надо поблажек, не надо одолжений. Прихожу за бабками в клуб, не ищу отношений. Новый миллион всегда к лицу при любом положении. Посмотри на стрижку, нахуя мне кеп? Кто ставил на меня, давно словили коэффициент. Все эти рэперы вокруг абитуриент. Не хотят учиться, они здесь ради стипендий. Еще чуть-чуть, и я возьму себе Каена. Потом еще чуть-чуть возьму малышке Панамера. Я делаю это давно, и мне не надоело. Ты начал, но не вникнул в суть и просто бросил дело. А, чё, ты поплыл белый? А, чё, ты поплыл белый? А, чё, а? Поплыл белый, мы делаем это давно и нам не надоело. Как так, что случилось, ты поплыл белый? Полный газ, мы заправляем баки у картелей. Получили опыт, не, мы просто почернели. Уронил валяма на брюнелла кучинели. Да, лэвы платят, но не знают моторист. Не все драпуют, но не сдали норматив. Бэт пи в Германии, я попал по 30. Он принес пятерку, мне не хватит 20. Только посмотри, бля, как мы хэппи мошери. Наступаю больно, когда делаю шаги. Но мы поймем друг друга, только если броша бит. Я взрываю клубы, нахуй, будто я шахи. Когда кидаю бары, сука, настоящий грем. На свои законы посадите меня в Кремль. Фоу, дикий наркоман, который вкинул перст. Парень умер рано, он играл со мной в гляделки. Я владею недвигой по Европе, это хобби. Ты работаешь на папе на работе, вытри сопли. Не, мы не рофли, мы не будем писать лоу. Вся банда знает, что ты фееричный пиздобол. А, чё, ты поплыл белый? А, чё, ты поплыл белый? А, чё, а, Бенжи, здорово. Ты поплыл белый, мы делаем это давно и нам не надоело. Ей, ну, ну, где ей? Не будет? Дэм, окей. В принципе, неплохо. Хороший биток. Даже All Black меня здесь не раздражает. Как-то раньше было. Очень неплохо. Стилевый Кизарыч, наконец-то. Наконец-то стилевый Кизарыч, а не такой, типа, да, который, ну, похуй. Прям такой, стилевый, хороший. Хороший Кизару. Неплохо по куплету. В конце как будто бы из ритмики выбился. Вот здесь, вот здесь. Надо сейчас переслушать будет. Тут нормально. Big Stepper. Ты поплыл белый. Ты поплыл. Это дерьмо не для белых, как вы не понимаете. Блин, мне понравился биток с низкочастотным басом. Очень приятно. Но другой вопрос. Было ли лучше у них на альбоме All Black? Ну-ка, сейчас давайте послушаем. Да-да-да, будет-будет. Попозже будет. Стоп, я не переобуюсь. Да здравствует Санкт-Петербург. Я отдал ему юность. Могу говорить громко, все знают. Нет, у них фит был неплохой на альбоме. Во время разбора я говорил это. И биток тут. Биток как будто
Я не понимаю. Сейчас. Ей, ей, ну чё, готов? 52 и хаунд, 52 и хаунд. Винстрик, я иду без поражений. Чемпион. Не надо поблажек, не надо одолжей. Прихожу за бабками в клуб, не ищу отношений. Новый миллион всегда к лицу при любом положении. Посмотри на стрижку. Нет, Total Black в новом треке мне гораздо больше нравится. Тебя не блефу. Пришло время для рэпа пацанов на бабках с улиц, те, которые... Блин, а в этом бите, я помню, вот эти вот были. Сука. Которые не думают, что им за это будет. Четверть мульта за клапшоу, бог добра, ту шанс не пульт. Мой парт это палет, он тоже стоит пару муль. Мой большой зи талант, я жду его работы в лур. Скоро буду в туре. Не ебу вонючих, чтобы жадно ебать клубы. Всегда были... Скучный здесь Алблэк. Были людьми, мы не выбиваемся. Новый трек, он гораздо лучше. Мне говорят, горжусь, скажу, то ли еще будет. То ли еще будет. То ли еще будет. То ли еще будет белый, то ли еще будет. Да, они пересекаются, эти треки, да, то ли еще будет. Он белый, да, ты поплыл белый. Угу, угу. Угу. То ли еще будет, то ли еще будет, то ли еще будет белый, то ли еще будет. Не, здесь Кизару сильный. Просто Дэв Хоум, прям как так получилось. Просто продолжаю гранить, чтобы не случилось. Мне не интересны все их тусы, кто чем дышит. Я трэпил, трэпил сутки напролет без передышек. Я не Робин Гуд, но я Робин Гуд. Кизару и тут, и там, и тут хорош. Везде по-своему. А вот Алблэк больше нравится вот на новом парте. Нахуя мне кеп, кто ставил на меня, прямо давно словили коэффициент. Все эти рэперы вокруг. Вырос, блять, вырос, тип. Молодец. Не хотят учиться, они здесь ради стипендий. Еще чуть-чуть, и я возьму себе Каен. Потом еще чуть-чуть возьму малышки Панамера. Я делаю это хорош. Давно, и мне не надоело. Ты начал, но не вникнул, суть, и просто бросил дело. А, чё, ты поплыл, белый? А, чё? Не, по ритмике очень нравится новый трек. Ты поплыл, белый, мы делаем это давно, и нам не надоело. Как так, что случилось, ты поплыл, белый? Полный газ, мы заправляем баки у картелей. Получили опыт, не, мы просто почернили. Уронил Валяма на Брюнелла Кучинелли. Да, лейбл платит, но не знает моторист. Не все драпуют, но не сдали норматив. Бэтпи в Германии, я попал под рецидив. Он принес пятерку, мне не хватит 20. Только посмотри, бля, как мы хэппим у жири. Наступаю больно, когда делаю шаги. Но мы поймем друг друга, только если брошь обид. Я взрываю клубы, нахуй, будто я шахид. Когда кидаю бары, сука, настоящий крем. На свои законы, посадите меня в Кремль. Флоу дикий наркоман, который вкинул перс. Парень умер рано, он играл со мной в гляделки. Я владею недвигой по Европе, это хобби. Ты работаешь на папе на работе, вытри сопли. Не, мы а, не рофли, мы здесь не ритмику, будем да? писать ага. Ногу. Вся банда знает, что ты фееричный пиздобол. Рисунок изменил здесь. Чё? Ты поплыл, белый? Не, новый больше нравится, чё? Однозначно. Ты поплыл, белый? Чё? Он сильнее ты звучит. Ты поплыл, белый? Мы делаем это давно, и нам не надоело. Хорош трек. Алблэк вырос, огромный молодец, продавил свою темку. Хорошо, вот здесь хорошо звучит. На альбоме звучал у себя так себе. Здесь прям очень хорошо звучит, прям молодец. Стал сочнее, стал динамичней, стал интересней как будто бы. Хук мне здесь больше нравится. Однозначно. Ну, Кизару, бля, молодец. Что на том треке, что на этом постарался. И по-разному звучит, и там, и тут. Кизару здесь претензий нет, молодец. И изменил, да, он здесь все-таки. Я думал, что он выбился, а он изменил здесь ритмический рисунок. Молодец, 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 молодец. Хорошо. Это хорошо. Это залетает к нам в плейлист. Блядь, хороший трек. Его можно переслушивать. Реально крутое дерьмо. Красавцы, молодцы. Хорошо звучит, хорошо сведено. Очень крутые эйры у Кизару. Если у Алблэка это пока что еще все то же самое, да, по сути, ей, там, фью, дети, кепка, блядь, это все было уже. У Кизару очень хорошо звучат, очень сочно, прикольно. Let's go очень приятный. Пу, да, Кремлин. Все прям хорошо. Молодец. Какой бы Кизару не был мимас, порой треки у него действительно хорошие получаются. Базару нет. Добавляем. Добавляем к нам в плейлист.
заслуженно. Лучше, чем было на альбоме. На альбоме неплохой трек, но All Black мне там не нравился. Но вот тут прям хорошо. Добавил. Спасибо большое, пацаны. Респект. Хорошая работа.